Значит, тема сегодняшняя пойдет про уплотнители на задних дверях. Вот, то, что там многие жалуются, скрипит у них, трет. Вот. Я, то есть, расскажу свой вариант минимализации всего этого. То есть, косяк, в принципе-то есть, вот, но можно как-то по минимуму вот, обходиться. Вот. Значит, первое, что было вообще сделано на всех дверях. Сначала была намотана вот сюда вот изолента. Вот, то есть видно, да, может быть не очень так эстетично. То есть вот на вот это место. Вот. Сейчас намотан скотч. То есть полосочка сантиметров 10 узенького. Вот. Чуть-чуть вот он некрасивишно так вот торчит. Но зато дверка у нас закрывается и потише, и поплотнее. Вот. То есть сам косяк-то у нас где? Сам косяк у нас в уплотнителе вот в этом месте. Внутренняя кромка сделана очень толстая, поэтому когда дверь закрывается, очень большое вот здесь вот усилие передается у нас на лакокрасочное покрытие. Из-за этого трет. Также вот это место, то есть сейчас вот так увеличим. Вот это место, то есть вот здесь вот резиночка, она такая мягенькая, вот, немножко рельефная. Вот с этого места, вот она, гладкая, жесткая, тут тоже гладкая, жесткая. Вот эта вся потеха, она натирает. Вот. Я раз в месяц капитально машину мою. Вот. Это дело все силиконом промазываю. Стоит буквально 5 минут, потом вытирается. Как видите, ни пыли, ничего, то есть чистенько все. Вот. Пробег 4000. Так, как мы сейчас развернем, то есть посмотрим. Вот это место, я так насколько понял, у всех самое проблемное. Вот пробег 4000. Вот, то есть как к концу, как время подходит, то есть месяц там капитальной мойки, да, есть след, вот, то есть что резина прилегает и на ощупь так вот, что что-то вот, не знаю, может быть какие-то микро-микро там царапинки, не так гладко, как везде. Вот, но, по крайней мере, не знаю, дай бог, тьфу-тьфу, обойдет стороной. Вот, за 4000, то есть никаких таких видимых проявлений. Сейчас увеличим побольше. Вот, то есть ничего такого. Больше вот даже какие-то отблески. Отсюда сейчас займу. Так, то есть вот у нас не очень светло. Вот, но вот это место все у нас без всяких коцок, приключений. Вот, то есть держите все это дело в чистоте. Вот, промазываете уплотнитель. Кстати, даже больше трет вот этот уголочек. Вот этот вот уголочек. Вот. Хотя я его тоже силиконом так периодически мазюкаю. Вот здесь вот. Сейчас мы как-нибудь будет видно, вам не видно. То есть вот здесь вот есть малюсенькая такая вот, малюсенький след. Ну, в принципе, не столько критично. Вот, то есть натирает вот эти вот места резинок, которые жесткие. Вот, не знаю, будут ли ПСА менять, не менять, может быть на рестайлинге. Вот, но, видать, им особо как-то менять на халяву неохота на всех машинах. Вот, то есть мазюкаете скотч вот на все петельки и будет счастье.